Здравствуйте, с вами Юрий Коваленко, и в этот раз мы будем сравнивать закрытые каминные топки и открытый классический камин. Сравнивать в каком смысле? Что имеет смысл, что не имеет смысла. Ну и как обычно плюсы и минусы того и другого. Начнем с того, что камин, как отопительный прибор, эффективен в хорошо утепленном доме. Если дом холодный, промерзает, ну если там стеночка в 1,5 кирпича без всякого утеплителя, то одним камином вы, конечно, дом вряд ли сможете отопить, если он у вас довольно большой площади. Да? То есть в этом случае камин будет нести для вас эстетическую какую-то в основном функцию, то есть не основная система отопления будет работать. Это один момент. Но если мы рассмотрим дом энергоэффективный, более-менее утепленный или вообще хорошо утепленный, такой как Солокодом, например, то тогда камин может стать основной и даже единственной системой отопления в доме. Вот в моем доме вы не увидите батарей на стенах, их просто нет нигде, нет теплого пола, который бы подогревался. Камин — это главное сердце моего дома, что ли, так, если можно так сказать, конечно. И его вполне достаточно для того, чтобы в доме было тепло и комфортно. Хотя, справедливости ради, вот сейчас на улице минусовая температура в Краснодаре, да, хоть снега и нет, но мороз и светит солнце. Температура настолько высока в Солокодоме, да, что мы просто вот не топим камин сегодня, не будем топить. А если я его зажгу, хотелось бы его зажечь, чтобы красиво было, картинка, все такое для видео. Но будет жарко, если честно, поэтому не зажгли. Но в другой раз когда-нибудь зажжем и вам покажем обязательно. Это потрясающе приятно. Если у вас дом хороший, утепленный достаточно, то камин вполне его сможет отапливать. И теперь уже давайте будем сравнивать технологичные закрытые топки и классический открытый камин, который выкладывается из камня или кирпича, красиво выглядит, все замечательно, все прекрасно. Ну и сравнивать мы их будем через плюсы и минусы. И здесь я хотел бы начать все-таки с классического камина, потому что это вот то, что часто люди себе представляют, когда мечтают о будущем доме, о каминном зале. Вот как в кинофильмы мы смотрели когда-то или читали когда-то, представляли, воображали, все здорово. Портал открытый, потрескивают дрова, немножко пахнет дымом. Загляденье. Действительно, это приятно. Красиво выглядит, слышно, как шуршат дрова. В закрытой топке это тоже слышно, но, конечно же, уже не так. Но у каждой медали есть две стороны, и у всего есть своя цена. И сейчас я вам расскажу, чем на самом деле для вас обернется классический камин с открытым порталом. Во-первых, для того, чтобы его сложить качественно, нужен качественный специалист, который умеет это делать. Если вам его сложат так-сяк, он будет и выглядеть, и работать соответственно. То есть нужен хороший специалист. Но даже если у вас есть самый лучший хороший специалист, у открытой каминной топки, как и у обычной печки, в принципе, есть ряд ограничений. И от них невозможно никак избавиться. Они всегда будут в обязательном порядке. Первый, очень существенный недостаток открытой каминной топки, открытого портала, это его пожароопасность. Да, конечно, можно поставить решеточки, там что-то еще такое, но, например, вы затапливали камин, да, что-то вам кто-то позвонил по телефону, вы забыли поставить решетку, срочные дела, вы... и, собственно говоря, незащищенное пламя, а дрова, когда горят, они так иногда взрываются чуть-чуть, отстреливают угольки, которые могут вылететь достаточно далеко, попасть на ковер, и ковер может загореться, да, или еще что, или в кресло, там, или в шкура, если у вас красивая, постелена на полу, это прям чертовски красиво, но очень пожароопасно на самом деле. Итак, первый очень существенный недостаток классического открытого камина — это его пожароопасность. И, конечно, можно ее как-то стараться предотвратить, но полностью исключить ни при каких технических мерах мы ее не сможем. Всегда еще остается человеческий фактор, я уже об этом говорил. То есть пожароопасность — это первый и очень важный минус. Второй очень важный минус. Такой камин, поскольку он не герметичен, он никогда
не будет закрываться от внешней среды полностью. Что я имею в виду? Ну вот заслонка, которую на трубах ставят, труба, в которую дым вылетает, и для того, чтобы регулировать тягу, или чтобы теплый воздух бесконечно туда не вылетал, закрывается заслонкой. Ну, это обычная такая штука, которая вставляется и перекрывает трубу. И вот по технике безопасности, при полностью задвинутой заслонке 10% просвета трубы дымохода должно оставаться открытой. То есть при полностью закрытой заслонке, полностью наглухо, 10% от площади дымохода останется не закрытой. Для чего это так делается? Просто чтобы избежать рисков отравления угарным газом. То есть если дрова не полностью прогорели в камине, а вы закроете заслонку, которая совсем уже герметична, то есть когда горят угли, такого видимого дыма нет, но выделяется СО, угарный газ, так называемый. И вот сколько было случаев, да, что в домашних печках, которые люди сами делают, не соблюдая нормы приличий и техники безопасности, закрывали раньше времени задвижку и просто погибали, там один или несколько человек, вся семья могла погибать. Такое и сейчас еще происходит. Так вот, в каминах хороший мастер, зная об этом, сделает так, чтобы всегда оставался свободный зазор и чтобы вот этот угарный газ мог покинуть ваш дом и вы им не отравились. Классно. Но есть одно, но очень большое но. И сейчас я вам его объясню. Внимание. Шумит, однако. А шумит, однако, знаете, что это значит? Это значит, что тяга, которая все равно останется в открытом камине, это поток теплого воздуха, который покидает ваш дом безвозвратно. И вот это очень любопытный факт. Вы топите камин, чтобы в доме стало тепло, но когда горят дрова, вот они прямо аж гудят, тогда тяга при открытой заслонке очень существенная. Прямо очень существенная. Сильно горят дрова. Это здорово, да. Камин пышет жаром, все замечательно. Вопрос. А где берется воздух, который туда попадает, создавая тягу и с огромной скоростью в больших количествах улетает в трубу? Хороший вопрос. Где он берется? Ведь камин не может создавать вакуум в доме, то есть высасывать просто воздух из дома, если нет других поступлений. Он просто гореть не будет тяги через трубу. Но если такое количество туда уходит, это значит только одно. Такое же количество в дом приходит через вытяжки, кухонную вытяжку, санузловые вытяжки, через щели, которые есть там в оконных проемах, в дверных проемах. То есть любым доступным способом камин для того, чтобы иметь хорошую тягу, должен засасывать воздух в дом. Итак, в том помещении, где камин установлен, он дает много тепла излучением, но все остальные помещения в этот момент из-за интенсивного притока холодного воздуха, речь идет в первую очередь о санузлах и кухне, они остывают. И тяга такая сильная, то есть так много воздуха нужно засосать в дом, что в целом тепловой баланс, он слабо-слабо положительный. То есть тепла приходит не намного больше, чем приходит холодного воздуха в других комнатах. И вот это еще один существенный минус. Но это вроде бы так, когда камин топится, а если заслонка закрыта, что происходит? Я напомню, портал открыт, ничто не препятствует движению воздуха. И вот эти оставшиеся 10% наши последние для безопасности собственной, это ворота в черную дыру фактически. Воздух беспрепятственно, вот эти 10% это не герметичность, и все равно много туда воздуха выходит. Чем холоднее наверху и чем теплее в доме, тем больше разница температур, соответственно, и сильнее тяга в дымоходе. То есть вот через эти 10% воздух постоянно улетает. А это значит, что когда вы камин не топите, а открытые каминные топки, такие красивые порталы, чаще всего топятся декоративно. Когда пришли в гости, я там был в больших домах, красивых домах, и видно, там паутинки на них висят, а паутинки висят, это значит, что топят их очень редко. Но если посмотреть на эту паутинку повнимательнее, то видно, как ее воздухом вот так туда затягивает, она так колышется. И нужно понимать, что вот это движение паутинки, висящей в камине, это тепло, которое покидает ваш дом беспрерывно. Вот то, о чем я сказал, это минусы
открытых порталов, традиционных каминов каменных. Первый – сложность в его создании, то есть нужна высокая квалификация. Второе – пожароопасность. Третье – очень сомнительная польза в доме, потому что он вроде бы топит, дает тепло, но вместе с этим выжигает воздух, и для того, чтобы он нормально горел, нужно приток свежего воздуха постоянно. И этот приток происходит с потерей тепла. Дом выстужается. Топится и выстужается одновременно. Проанализировав все это, уже какое-то там количество лет назад, я пришел к совершенно однозначному выводу, что открытые порталы, вот они так и хороши в кино, в романах, а для жизни это не самое лучшее. И лучше использовать более технологичные, современные закрытые топки. Почему лучше? Потому что большое панорамное стекло позволяет вам наслаждаться видом горящего огня. Но оно выполняет защитную функцию. То есть, как бы там ни летели угли, они ударяются в стекло и никогда не попадут вам на ковер. Ну, только если вы открываете дверь, чтобы положить новые дрова, но в этот момент вы уж точно сидите здесь и все видите. Если что-то выпадет, вы сможете это положить обратно, и это будет безопасно. Следующий момент. Вот эта каминная топка, это стекло, оно почти полностью герметично. Тут есть небольшой люфт, вот специалисты, если смотрят, чтобы меня не упрекали в некорректности, вот слышите стук? Это стук, потому что стекло не герметично, оно не вклеено туда, и это нужно для того, чтобы оно не закапчивалось. Но вот это поступление в топку, оно совершенно мизерное. Оно настолько мало, что его можно не принимать в расчет. Это первый момент. Даже уже и не первый плюс. А еще у хороших каминных топок есть возможность организовать доступ воздуха с улицы, так, чтобы они не забирали воздух из внутренней среды, из внутреннего объема вашего дома, а питались воздухом уличным. То есть он с улицы приходит, там у меня через стену попадает прямо в каминную топку и уходит в трубу. Итак, негерметичность дымохода, она меня вообще не волнует, потому что в нее никогда не выходит теплый воздух из моего дома. Там гуляет воздух уличный. А поскольку на улице воздух холодный, то тяга там очень незначительная. И это значит, что на тепловой баланс дома в тот момент, когда камин не топится, этот прибор почти никак не влияет. Вот сравнивая опасность и безопасность, эффективность и еще и неэффективность, я лично пришел к выводу совершенно однозначному, тому что закрытая каминная топка – это очень хорошо. Она обладает всеми плюсами, кроме того, что не так слышно, как шуршат дрова при горении. Вот в открытых топках прям вообще полный натюрель. Да. А в закрытых топках все-таки немножечко вот эта герметичная дверца, она заглушает эти звуки, но с этим можно смириться, потому что плюсов и так очень много. Это потрясающе приятно, это совершенно иное качество жизни, если сравнивать дом с обычными отопительными приборами. Вот такие мысли по этому поводу. Что выбрать лично вам, решайте, конечно же, сами, но мой выбор – это современные закрытые топки, которые хорошо выглядят и не менее хорошо работают. Если вам понравилось это видео, считайте его полезным, ставьте лайки, и приглашаю вас к следующим просмотрам. До новых встреч!